Знаешь, я с возрастом стал любить баню. Я сейчас в бане делаю вот так. Прям, ну, кайфую от этого. Да. Прям как это... Я даже недавно в баню пришел, они говорят, извините, у нас парилка не прогрелась. Я говорю, да, в принципе, не обязательно. Я чисто поорать к вам прихожу. Ну, баня вообще классное место для мужика, я считаю. Ну, потому что там плакать можно. Там же слез не видно, они смешиваются с потом. Ну, бывало же, когда заходишь в баню, и там, видишь, мужик сидит, и у него так вот с носа капает. Ну, это не пот. Это ипотека и 5 детей.